вещи какие вы сдаете на хранение если переживаете что они могут сломать вам это понятно да, нет. начинаем быстро быстро все выгребаем еще две стирки? упор лёжа принял упор раз, два два раз, два упор лёжа на что вы сможете это сделать. Чем раньше вы будете выкладывать, тем легче вам будет. Что вы все думали, когда шли сюда? Везде! Как ты думаешь, что в держать, чтобы тебе руки не трясли? Четыре! по страдаем все! Четыре! Вы сейчас находитесь у меня дома. Вы приехали ко мне домой. Вы хочете попасть в полк? В пол можно попасть только через мой дом. У меня дома должен быть порядок. У меня дома порядок, Плитка, порядок со стенами, порядок в рундуках, порядок с кроватью. Если вы не хотите поддерживать этот порядок, вы не имеете права находиться у меня дома. Если вам что-то не нравится, здесь мои правила. Вы можете уезжать с моего дома. Я здесь держу только для того, чтобы отобрать лучших пол. Хорошо. Скорее всего, половина из вас не дойдет до этого. Раз, раз, раз. Есть такие, кто понял, что Азов это не его. Есть такие, кому не нравится белая чужая. Напоминаю, что завтра утром на построение вы можете обратиться ко мне, попросить постучать в колок. Как только вы постучали в колок, это означает, что вы покинули Азов. Либо через полгода приходите обратно, либо мы с вами прощаемся на света. Все здесь добровольно. еще раз спрашиваю, есть слабаки? Не я, не!